Здравствуйте, дорогие друзья! Я надеюсь, что вы в добром здравии, и хотя бы так, виртуально, мы с вами можем пообщаться, но пообщаться не просто так, а по поводу. Повод у нас с вами один – это современный русский язык, лексикология. Я напоминаю вам, что мы чуть-чуть не закончили тему, которая называлась «Лексическое значение слова». Потратили достаточно много времени, чтобы установить, какую связь имеет значение слова с понятием. И когда это установили, то сейчас, обобщая определения, которые даны многими российскими учеными, этих определений большое количество. Мы с вами сейчас обобщим определение, данное российскими учеными, имена их есть на слайде, и мы с вами все-таки выделим или выявим дефиницию, то есть определение лексического значения слова. Посмотрите, пожалуйста, на слайд. Вот это определение мы с вами примем, так сказать, в качестве рабочего. Лексическое значение слова. Напоминаю, что можно обозначать этот термин аббревиатурой ЛЗ. Это общественно закрепленное за данным звучанием и всеми его разновидностями постоянное содержание, отображающее в сознании и закрепляющее в нем представление о предмете, свойстве, процессе, явлении, носящее обобщенный и обобщающий характер. Мне кажется, что все в этом определении ясно, и оно не противоречиво. Значит, мы с вами говорили, помните, рассуждая о том, где граница между словом и не словом, и какие бывают, так сказать, степени слов. Мы с вами, рассуждая об этом, говорили, что значение слова – это не индивидуальное представление о каком-то объекте, свойстве, явлении, а все-таки оно общественно закреплено, и закреплено долгой общественной практикой. Так что вот это примечание носит обобщенный, обобщающий характер, а оно именно об этом. Потом мы с вами говорили, что значение слова соотносится с предметом, но не с предметом конкретным. Чуть позже, в следующей лекции, мы как раз об этом более внимательно поговорим, но не с предметом конкретным, а с классом предметов или с обобщенным представлением о явлении. Кроме того, напоминаю, что, посмотрите, здесь первая часть этого определения за данным звучанием и всеми его разновидностями. Ну, мы говорили с вами о том, что все-таки слово материально, да, оно имеет форму выражения, план выражения. Вот об этом там сейчас как раз речь. Итак, но в чем ядро лексического значения слова? Ядром лексического значения является его понятийная соотнесенность, то есть то, что мы знаем, то, какие признаки понятийные мы выделяем, называя этот объект или это явление действительности. Итак, ядром лексического значения слова является его понятийная соотнесенность, иначе сигнификат. Иначе сигнификат. Значит, вот вы узнали, понятийная отнесенность, соотнесенность называется сигнификат. А вот теперь вопрос. Для всех ли значений слов вот этот сигнификативный компонент обязателен? То есть у всех ли слов в значении, в структуре значения, в ядре этого значения есть соотнесение с понятием? Для всех ли явлений выработаны эти понятия? И мы можем с вами сказать, значения имеют все слова, если это слова, но не все значения соотнесены с понятием. Так, например, незнаменательные служебные слова, предлоги, союзы, частицы, междометия не соотнесены с понятиями. Их смысловой стержень иной. В их семантику входят все оттенки, которые как раз в понятие не входят. Еще интересно, значит, итак, служебные слова не содержат в структуре значения слова, в структуре своего значения не содержит сигнификативный компонент. Кроме того, вот этот вот сигнификативный или понятийный компонент не присутствует в значении имен собственных. Почему? Давайте рассудим. Итак, берем слово нарицательное. Оно обозначает
общественно закрепленное понятие. Ну, то есть, опять, не всякое индивидуальное переживание, которое вот у вас возникает при упоминании того или иного слова. Ну, условно говоря, нарицательное слово «собака» все-таки обозначает не конкретную собаку, а обозначает представление, признаки дифференциальные класса животных под названием собака. И эти признаки понятийные, они отличают собаку от шакала, например, да, или койота, или там кого-то еще. Собственные имена. Они не только присваиваются людям или другим объектам совсем по другому принципу, а именно произвольно, но они функционируют иначе. Они как раз и призваны не обобщать, а различать конкретные лица. Они базируются только на предметной отнесенности. И ученые говорят, что собственное имя, давайте посмотрим слайд, собственное имя имеет индивидуализирующую, идентифицирующую функцию, а вот имя нарицательное имеет функцию обобщающую, ну или по-другому генерализирующую. Короче говоря, индивидуальное и обобщенное, вот это вы должны запомнить. Общественно признанное содержание, которое соотнесено с понятием, все-таки появляется у имен собственных, но это имена известных людей, это так называемые прецедентные имена. Ну, предположим, там, Ленин, Сталин, Третьяк. Кстати говоря, естественно, вот такого рода имена собственные, за которыми сигнификат, вот это понятие уже есть, часто используются в публицистическом тексте, потому что автор, журналист убежден, ну или почти убежден, что, называя вот это имя, он может рассчитывать на то, что его адресат верно представляет, о чем идет речь, верно представляет понятийную сущность этого имени. Ну и особенно появляется сигнификат при переходе имен собственных в имена нарицательные. Ну, все примеры эти нам с вами известны. Это и Обломов, да, и Плюшкин, то есть имена литературных персонажей, Пушкин, ну и другие. Известно высказывание Карла Маркса, который, вот видите, внес свой вклад в представление о лексическом значении слова. Его цитата, ну вот она приведена на слайде, именно такая: «Я решительно ничего не знаю о данном человеке, если знаю только, что его зовут Яков». Да, эту цитату приписывают разным людям, но на самом деле она принадлежит Карлу Марксу. Ну, понятно, да, я не знаю ничего о человеке, если только знаю, что его зовут Яков. Но мы не можем сказать, что он не знает совсем ничего. Наверное, он знает, что это как минимум мужчина. Но, собственно говоря, ну, возможно, это взрослый мужчина, а возможно, так зовут и ребенка. Но, собственно говоря, это вся информация, и, конечно, для понятийного ядра значения слова этой информации чрезвычайно мало. Но помимо понятийного компонента в значении слов, в том числе имен собственных и в значении служебных слов, есть и другие компоненты, или по-другому мы их называем макрокомпоненты, которые составляют структуру значения слова. Вот об этой структуре значения слова мы и будем говорить в лекции, которая последует тотчас же, незамедлительно. Итак, ребята, мы приступаем к теме чрезвычайно интересной, ну и, мне кажется, достаточно сложной, к теме, которая называется «Структура лексического значения слова». И посмотрите, пожалуйста, вопросы, которые мы сегодня рассмотрим. По вопросам уже видна, ну, как раз содержательная канва нашей лекции. Итак, структура лексического значения слова, что мы будем рассматривать. И сразу смотрим на термины. Первый компонент или макрокомпонент в структуре значения слова, который мы рассмотрим, называется когнитивный. Но этот макрокомпонент, в свою очередь, включает в себя два макрокомпонента: денотативный и сигнификативный. Ну, во всяком случае, сигнификативный я уже упоминала.
Вторым вопросом, да, ну или под вопросом, мы рассмотрим прагматическую зону лексического значения слова. Что же входит в эту зону прагматики? Образные макрокомпоненты. Здесь же я дам понятие о внутренней форме слова. Этот вопрос обычно интересует не только филологов, но и наивных лингвистов, наивных пользователей языка. Второе – коннотация. Привыкайте сейчас к терминам, их сегодня много новых будет. Коннотация, ее место в структуре лексического значения. Отдельно мы рассмотрим функционально-стилистический макрокомпонент и другие макрокомпоненты прагматической зоны, которые выделяются исследователями. Собственно говоря, и еще один компонент, который входит в структуру лексического значения слова и который нам придется рассмотреть, это компонент грамматический макрокомпонент. Второй вопрос будет посвящен тому, что мы с вами увидим. Значение слова не монолитная структура, но мы это же вроде уже увидели, макрокомпоненты уже перечислены, то есть понятно, что значение не такое единое, целостное и неделимое, а в нем есть структура, и в этой структуре есть вот эти макрокомпоненты. Но оказывается, что макрокомпоненты потому и макро, то есть все-таки они большие, что они способны делиться еще. То есть если метафору какую-то использовать, то лексическое значение мы можем представить как какой-то целостный объект. Он состоит из молекул. Вот эти молекулы – это макрокомпоненты, но всем известно из школьной программы, что молекулы, в свою очередь, состоят из атомов. Ну, дальше не пойдем. Мы понимаем с вами, грамотные люди, что и атомы тоже продолжают там члениться. Но мы остановимся на атомах, и вот эти атомы в значении слова называются красивым словом «семы». И поэтому вторым вопросом будет вот этот самый элементарный компонент значения слова, из которого состоят, в свою очередь, макрокомпоненты. Это вопрос о семантических признаках или о семах. Эти семы, элементарные компоненты, да, и минимальные компоненты значения, они типологизированы учеными, причем типологий много. Мы с вами рассмотрим хотя бы самые основные, это будет достаточно интересно. Ну и, наконец, зададимся вопросом, когда поймем все о сложной структуре значения слова. Мы зададимся вопросом, а всегда ли в тексте, в том числе в тексте журналистском, реализуется одно из значений, допустим, многозначного слова или значение многозначного слова, или значение слова в конкретном тексте, в конкретном употреблении может оказаться иным, шире, уже, появляются новые компоненты. Короче говоря, вот все это входит в вопрос о лексическом значении слова и его актуальном смысле. Есть у нас и такой третий вопрос. Итак, повторяю, мы переходим к первому, самому большому вопросу о структуре лексического значения слова. И как всегда на наших лекциях, я не хочу, чтобы наша наука была безликой, как будто бы это само в воздухе родилось и придумалось. Я, прежде чем говорить о макрокомпонентной структуре значения слова, хочу подчеркнуть, что сама идея структурности значения слова принадлежит датскому лингвисту. Вот его имя вы видите в первом предложении. Его звали Луи Тролле Йельмслев. Именно осознание того, о чем я сказала в преамбуле, что лексическое значение не целостная единица, монолитная, нечленимая, а структура, позволяет через компоненты значения описывать семантику, то есть смысл многочисленных разрядов слов. Итак, Иосиф Абрамович Стернин констатирует, что значение слова состоит из семантических компонентов, видите, да, цитату, отражающих структурацию значения по типам передаваемой информации. Эти компоненты могут быть изолированы в структуре лексического значения. Вот это определение макрокомпонентов значения как семантических компонентов
разную по типу информацию передаваемых принадлежит, еще раз повторю, Иосифу Абрамовичу Стернину, замечательному воронежскому лингвисту, профессору и так далее. Еще более короткое определение макрокомпонентов давала в своем учебнике по лексикологии уральский лингвист Эра Васильевна Кузнецова. Вот, мне кажется, мы можем использовать это определение как рабочее, и вы можете это определение запомнить. Макрокомпоненты – это аспекты значения. Вот так тоже можно определять. Ну и, наконец, лексикограф, человек, который занимался семантикой, прикладной семантикой, Юрий Дереникович Апресян, называл макрокомпоненты слоями смыслов и насчитывал их до 5 штук. Итак, в структуре лексического значения действительно, ну сейчас посмотрим 5, не 5, я попыталась обобщить разные точки зрения и выдать то, что кажется мне наиболее приемлемым сегодня и понятным для вас. Итак, в структуре лексического значения слова выделяются несколько макрокомпонентов, которые делятся, в свою очередь, посмотрите, на обязательные и факультативные, необязательные. Что это значит? Значит, какие-то макрокомпоненты обязательно присутствуют в значении любого слова, а какие-то факультативные у одних слов есть, а у других слов нет. Давайте их назовем и их охарактеризуем. Итак, мы переходим к большому макрокомпоненту. Он имеет общее название когнитивный. И точно этот когнитивный макрокомпонент есть у всех слов. Но в него входят две составляющих – денотативный и сигнификативный макрокомпоненты. Еще раз посмотрите. Итак, для знаменательного слова, повторяю, подчеркиваю, для знаменательного слова является обязательной его предметно-понятийная отнесенность. Ну, то есть значение слова, как мы с вами говорили на предыдущей лекции, с одной стороны соотносится в широком смысле с предметом, с явлением окружающей действительности, а с другой стороны с понятием об этом предмете, объекте, явлении окружающей действительности. А значит, мы можем констатировать, что для знаменательного слова обязательными являются денотативный макрокомпонент значения и сигнификативный. Давайте посмотрим, как определен денотативный макрокомпонент значения. Это соотнесенность с классом типизированных предметов реалий объективной действительности. То есть я произношу береза, и у слова береза, у знаменательного слова береза есть соотнесенность с классом типизированных предметов. И есть еще второй макрокомпонент в когнитивном, в большом, в обязательном. Это сигнификативный, сегодня я уже несколько раз слово произнесла, сигнификативный макрокомпонент значения. Что написано? Что это соотнесенность с дифференциальными признаками названного класса предметов. Ну, сейчас вы подумали и представили, что вы знаете о березе, какие дифференциальные признаки этого объекта действительности возникают у вас в голове, когда вы произносите береза. Итак, эти два основных макрокомпонента, или, как говорил там Апресян, слоя, да, или зоны семантики слова, объединены вот этим одним термином – когнитивный макрокомпонент. Значит, денотативный и сигнификативный – это в целом когнитивный макрокомпонент, обязательный для значения любого знаменательного слова. Что касается еще одного макрокомпонента, о котором мы тут скажем. Посмотрите, название его референтный макрокомпонент. Референтный компонент – это соотнесенность уже не с классом типизированных объектов, а с конкретным предметом, объектом, явлением действительности. Но вот этот конкретный объект может быть обозначен не в системе языка, а только в речи. Ну, то есть, когда мы в своей речи указываем на конкретный объект, все равно мы говорим, вот за этой партой сидел там
прославленный артист. Мы показываем с вами на конкретную парту, и, конечно, у значения слова «парта» появляется в контексте, в речи референтная отнесенность, отнесенность с конкретным предметом. В то же время в значении слова «парта» одновременно есть, конечно, и денотативная отнесенность, она никуда не делась, потому что кроме конкретной парты мы все равно говорим и о классе типизированных объектов. И в то же время, конечно, у слова «парта», у значения слова «парта» есть сигнификативный макрокомпонент, потому что у нас есть представление о парте, то есть у нас есть в сознании понятийные признаки, которые отличают парту от стола, столика журнального, бюро, секретера, ну и так далее, и так далее. Итак, в целом когнитивный макрокомпонент все равно обязательный для структуры значения слова. Что касается теперь по отдельности, да, про сигнификативный я уже пояснила чуть раньше в конце предыдущей лекции. Мы с вами еще раз сказали, не все знаменательные слова, ну, например, имя собственное, а также никакие служебные сигнификативного, понятийного макрокомпонента в структуре своего значения не имеют. Итак, давайте посмотрим на примеры. Еще раз вывод, который зафиксирован в нашей презентации про обязательность сигнификата. Примеры, посмотрите, пожалуйста. Итак, междометие. Вот дали нам разобрать структуру значения какого-нибудь междометия. Что мы про эту структуру скажем? Вот Ксения Аристарховна Левковская пишет. Если человек говорит, что у него болит нога, он сообщает мысль. То есть слово «болит», «боль», вот эти слова знаменательные, они выражают понятие, да, соотнесены с сигнификатом, с понятием. Если же он говорит «ай», то он лишь непосредственно выражает боль. То есть междометия, они по смыслу семантически связаны с родственными словами, обозначающими понятия. Гнев, боль, радость, счастье, удивление, восторг. Но это не значит, что им присуще понятийное содержание. Ну вот я так вместе с Ксенией Аристарховной вам это прокомментировала. Давайте про служебные части речи. Служебные части речи тоже не дотягивают до понятия, не дотягивают. Они являются формальными организаторами, выразителями разнообразных отношений. Спросите у меня, а у всех ли слов в структуре значения, вот этого в структуре когнитивного макрокомпонента, есть денотат, денотативный макрокомпонент, то есть соотнесенность с классом типизированных объектов явлений действительности? Может быть и удивительно, но если задуматься, этот макрокомпонент тоже может не присутствовать в значении некоторых разрядов слов. Ну, например, особым видом денотатов являются так называемые фантомы, вымышленные или мнимые денотаты. Например, у слов типа «ведьма», кикимора, давайте я этот пример выведу на экран, леший, домовой, русалка, водяной, кентавр и прочие в их прямом значении, зомби в прямом значении, да, ну и вы можете дальше список пополнять, особенно если вы любите фильмы ужасов. Действительно, в значении этих слов есть соотнесенность с классом предметов или реалий, я подчеркиваю, объективной действительности? По-видимому, нет. Вот снежный человек. Вот если все-таки его поймают, препарируют и покажут всему миру, тогда мы с вами скажем, у вот этого целостной номинации «Снежный человек» или там хоть одну русалку. Вот я видела в интернете многочисленные жуткие фотографии, вот выловили мертвую типа то ли женщину, то ли русалку, ужас-ужас. Фотография, кстати, явно нечеткая. Ну, короче говоря, нам хочется всем носителям языка, я так подозреваю, чтобы у этих слов появился реальный денотат, реальная соотнесенность с классом объектов, явлений реальной действительности. Но пока их нет, и они не предъявлены миру, то мы с вами ведем речь вот о мнимых денотатах, да, таких фантомах. Только вот имейте в виду, мы говорим не об отсутствии предметной отнесенности вообще,
все-таки, ну, мы понимаем, например, ну, я не знаю, давайте, русалка. Как минимум мы какой класс объектов имеем в виду? Все-таки какого-то женского пола, да, она не старая. Ну, короче говоря, у нас есть чувственно-зрительный образ того, что называется этим словом. В прямом значении имеется в виду, в прямом, не в переносном. Но соотнесение с реалией действительности здесь нет. Итак, мы говорим не об отсутствии денотата вообще, а разбирая структуру значения таких слов, мы с вами пишем денотат мнимый или денотат нулевой, который может появиться в значении слова, появись сама реалия. Но мы не будем с вами обсуждать, я думаю, этот вопрос может возникнуть, мы не будем обсуждать, имеется ли денотативная отнесенность реальная у слов, предположим, Бог, Господь и Аллах и подобных. Ну, во-первых, это затрагивает чувства верующих, а догматы веры отличаются от научного знания. И, конечно, люди верующие, вот сидящие сейчас, наверное, по ту сторону экрана, скажут вам, нет, конечно, у многих слов из этой тематической сферы есть реальный денотат, существует это как объект действительности. Кто-то в это не верит, для него этот денотат мнимый. Ну, собственно говоря, здесь вот можно рассуждать. Но про водяного вы тоже можете рассуждать, да, также, но на самом деле водяной тут вопрос попроще, да, там денотат, конечно, нулевой. Однако, вот пусть денотат нулевой или мнимый у таких слов типа русалка, да, или леший, или домовой там, или, не знаю, что-то еще. Но зато у этих слов есть референтная отнесенность, референтная. Ну, то есть соотнесенность с конкретным предметом, который имеется в виду в конкретном речевом акте. И когда Андерсон произносил «русалка», ну, во-первых, она возникла в его воображении, а во-вторых, когда мы говорим о героине сказки всемирно известной, то да, когда мы с вами вступим в этот диалог про русалку, про русалочку, да, если быть точным, то, собственно, референтная отнесенность в акте речи будет, и тогда мы можем, конечно, сказать с вами, что при нулевом денотате в значении таких слов, безусловно, есть референтный макрокомпонент. Но зато у слов типа ведьма, леший и так далее, без сомнения, есть сигнификат. То есть у нас есть понятийная отнесенность, у нас есть представление об этом, ну, пока вымышленном объекте действительности, у нас есть ряд дифференциальных признаков, связанных с этими объектами, там, сказочными персонажами, мифологическими персонажами, типа кентавра, да, и так далее. И, собственно говоря, в итоге когнитивный макрокомпонент в целом, он продолжает оставаться обязательным. Итак, я еще раз обобщу, чтобы вам помочь делать анализ структуры значения, ну, более-менее сложных слов. Итак, знаменательные слова, разумеется, имеют когнитивный макрокомпонент, причем в полном его составе, и денотативный, и сигнификативный. Исключения могут составляют имена собственные, да, про Якова вспомните, этот самый Яков, он не имеет сигнификативного макрокомпонента, но имеет денотативный, и в акте речи имеет референтный, то есть отнесенность с конкретным Яковом. Хорошо, значит, междометие, служебные слова, частицы, у них понятийной отнесенности нет. То есть, когда вы будете описывать, то в когнитивный макрокомпонент этих слов входит, стало быть, только денотат, а сигнификативный макрокомпонент в состав когнитивного не входит. Ну и что касается слов с мнимыми нулевыми денотатами, то думаю, что вы уже поняли. Значит, мы разбираем слово леший и пишем когнитивный макрокомпонент, двоеточие, мнимый денотат, есть конкретная референтная отнесенность в акте речи и, конечно, есть сигнификат или сигнификативный макрокомпонент. Как соотносятся сигнификативный и денотативный макрокомпонент? Ну, посмотрите, замечено.
чем больше значимых черт содержит сигнификат, то есть понятие о чем-то, то тем уже является денотат. И наоборот, чем шире предметная отнесенность, тем уже сигнификативная. Вот такая интересная закономерность. Переходим от обязательных макрокомпонентов структуры значения слова к интереснейшему вопросу о прагматике, о прагматической зоне лексического значения слова и, в частности, о коннотации и ее месте в структуре лексического значения. Значит, итак, во-первых, все факультативные макрокомпоненты, они как раз входят в прагматический макрокомпонент, объединяющий всю информацию, связанную с говорящим. Итак, прагматический макрокомпонент, зона прагматики – это все компоненты, которые связаны с говорящим, с его отношением, которое вложено в значение слова, отношением к объекту действительности. Все модальные смыслы вложены туда и так далее. Ну, давайте попробуем посмотреть, что входит-то в прагматическую зону семантики слова, что входит в прагматический макрокомпонент. И первое – это коннотация. Коннотация, видите, как написано. Этот термин восходит к латинскому слову и имеет дословный перевод, имеют дополнительное значение. То есть в буквальном смысле, запоминайте, коннотация – это так называемые созначения, добавочные к когнитивному макрокомпоненту и как бы наложенные на основное значение слова. Итак, определим, да? Коннотативный макрокомпонент – это отношение говорящего к предмету номинации в форме эмоций или оценки денотата. То есть есть типизированный класс объектов, и у нас с вами есть к нему некое отношение, положительное, отрицательное и так далее. Так вот, в коннотативный макрокомпонент как раз включается отношение говорящего в форме эмоций или оценки денотата. Таким образом, в коннотативный макрокомпонент входят оценочность и эмоциональность. Собственно, вот это зафиксировано на слайде. В коннотативный макрокомпонент включается оценочность и эмоциональность. Давайте определим. Итак, оценочность. Что ж такое оценочность? Ну, так все вроде понимают. Оценка. Да? Мы что-то оцениваем. Что это с точки зрения структуры значения слова? Оценочность – это, посмотрите, заложенное в слове, в самом значении слова заложена либо отрицательная, либо положительная характеристика объекта, реалии, явления действительности. Однако вот эта оценка, заложенная в значение слова, она может быть либо рациональной, рацио, да, либо эмоционально-экспрессивной. Но рациональная оценка, то есть она без эмоций, куда она входит вот в структуре значения? Очевидно, рациональная оценка входит не вот в этот факультативный макрокомпонент, коннотативный, который накладывается на основное значение. Рациональная оценка входит в денотат, запомнили это, потому что она обнаруживается в предметном содержании слова. А вот эмоционально-экспрессивная, она в денотат не входит. Она накладывается на основную часть значения как раз в виде коннотативного макрокомпонента. Ну, давайте на примерах посмотрим, и это будет более понятно. Вот сравните значения. Вот первая группа слов, да, я разбила их на два столбика. Вот посмотрите первые слова. Ненавидеть, любить, обожать, убить, свинья в прямом значении, дурак. Вот в первой группе слова, денотат которых содержит рациональную оценку. Ну, например, любить – это хорошо, обожать – это, в общем, хорошо, да? Убить – ну, это плохо. Свинья как животное. У нас есть с вами некоторое представление о свинье, да, коллективное. Ну, какая-то рациональная оценка или безоценочность, свинья как одно из животных, да. Ну, или дурак. Ну, дурак – это плохо, например, да.
Это группа слов, в которых оценка рациональная, и она входит в сам денотат, в денотативную отнесенность, в денотативный макрокомпонент. А вот посмотрите слова второй группы. Бабуленька – это то же самое, в общем, по значению основному, что бабушка. Предметная отнесенность совпадает. Но у слова «бабуленька» есть созначение, дополнительное значение. Ну, как говорится, не всякую бабушку назовешь бабуленькой. Созначение, которое связано с выражением эмоции, эмоционально-экспрессивной оценки. Бабуленька, да, это очень ласковая, кстати говоря, в словаре вы увидите эту помету, ласковая. Посмотрите дальше. Втемяшивать. Вот в словаре будет помета неодобрительная. Втемяшивать – это долго втолковывать, да, долго и, может быть, даже с усилием втолковывать кому-то что-то. Втемяшил себе в голову, а ты бойся. Ну, например, есть там в «Любовь и голуби», в замечательном фильме, да, что-нибудь в голову себе втемяшит, то есть втолкует себе, да, возьмет себе в голову, это неодобрительно. Ну, в переносном значении скотина. Это слово, разумеется, имеет эмоционально-экспрессивный вот этот коннотативный макрокомпонент. Комедиант. Ну, ты и комедиант в переносном значении. Свинья. Вот сравните. Свинья в прямом значении не имеет эмоционально-оценочного компонента вот этой коннотации. А вот свинья в переносном значении, конечно, имеет эту коннотацию, да, это грубое, это оскорбительное и так далее. Ну и наоборот, посмотрите, вот дурак, нейтральное, просто обозначающее явление действительности, да, дурак в прямом значении. И дурачок, такой милый дурак, мы передаем таким образом некую эмоцию. Именно коннотативный макрокомпонент, вот недаром я сейчас говорила, вот это ласковое, неодобрительное, грубое, пренебрежительное. Именно коннотативный макрокомпонент фиксируется в толковых словарях. Вы их уже смотрели на предыдущих занятиях. Так вот, изучали, как описывается слово, да. Так вот, в коннотативный макрокомпонент как раз фиксируется в толковом словаре в виде вот таких помет. Шутливая, да, там, ироническая, презрительная, неодобрительная, пренебрежительная, бранная, грубая. Ну, например, вот такие пометы находим в словаре Сергея Ивановича Ожегова. Ну, в других словарях система помет может быть чуть другая, но суть она не меняет. Но даже словарь, который отражает лексическую систему языка, не всегда может отразить все многообразие коннотаций в семантике слов в речи. Я особенно обращаю ваше внимание на это как будущих журналистов, поскольку вы должны осознавать, что многие слова, которые системой языка еще не осмыслены, как слова с очень ярким коннотативным макрокомпонентом, на самом деле в речи используются именно как слова с коннотациями. Кроме того, существует немало слов, смыслу которых, семантике которых присущи коллективно осознаваемые коннотации, и реализуется это в условиях конкретного речевого акта. Я приведу примеры неологизмов, то есть новых слов, у которых коннотативный макрокомпонент очень яркий. И при этом оценка, кстати, оценка эмоционально-экспрессивная может колебаться от отрицательной до положительности в зависимости от представлений говорящего. Вот это все активные процессы, которые происходят на наших глазах, появляются неологизмы. Я сейчас буду показывать, это будет все равно медиа, язык медиа. Ну, то есть это будут употребления в языке журналистов, пользователей интернета, блогеров и так далее. Итак, давайте посмотрим примеры. Да? Мы смотрим примеры слов, в которых в современной ситуации речевой появляются яркие коннотативные признаки, коннотативные макрокомпоненты, и, между прочим, еще и колеблются. Да? Это эмоционально-экспрессивная оценка колеблется от плюса до
яркого минуса, ну и наоборот. Вот первый пример. В конце вот этого слайда я его показываю. Пример неологизмов. Что с него взять, он же укроп? И второй пример, ну ты и ватник. Я вот для справки вам сообщаю. Конечно, слово «укроп» в первом контексте употреблено в переносном значении, в метафорическом. Ну и для справки, укропами давно, уже достаточное количество времени в сфере медиа, да, в сфере СМИ, в пространстве интернета называют граждан Украины, поддерживающих Майдан, новую власть, безоговорочную ориентацию страны на Запад и антироссийскую риторику. Как часто объясняют сами украинцы в блогах, укроп – это сокращение, ну вот для нас это просто, да, переносное значение, причем непонятно совершенно, почему укроп. Но мы там видим все-таки это фонетическое созвучие, укр, да, и примерно понимаем. Но на самом деле сами украинцы в блогах поясняют, что укроп – это вовсе не метафора от слова, называющего некое растение, да, а сокращение от украинский патриот. У некоторых российских блогеров на этот счет мнение иное. Они напоминают, что в английском языке есть слово «deal», которое имеет сразу два значения, и укроп, и дурень. Ну, вот такая трактовка. Так что, смотрите, укроп – это слово в СМИ, в пространстве интернета, в новых медиа, да, в новейших, в соцсетях. Оно может восприниматься, во-первых, можно спорить о происхождении этого слова. Ясно, что у него очень яркий коннотативный макрокомпонент. То есть денотат есть соотнесенность с определенным классом граждан Украины. Сигнификат представления об этих гражданах тоже есть. Вот это когнитивный макрокомпонент. А дальше прагматическая зона. И очень яркий есть эмоционально-экспрессивный, то есть коннотативный макрокомпонент, однако же он либо со знаком плюс, либо со знаком минус, смотря кто употребляет это слово. Видите, у него даже не устоялась еще коннотация. И она зависит от идеологических воззрений. Таким образом, слово «укроп» вот входит, видимо, в разряд новых слов идеологем. Слов, в которых очень важно в структуре значения вот это идеологизированное содержание. Еще один контекст из этой же тематической сферы. Ну ты и ватник. Ну ты и ватник. Очень часто мы видим эти употребления в социальных сетях, в СМИ и так далее. Давайте прочитаю вам пояснение вообще, ведь люди пытаются рефлексировать слова новые, да, и понять значение слова. Читаю. Опять-таки зачитываю текст из СМИ. Если вы все еще думаете, что это просто стеганая ватная куртка, то явно отстали от жизни. Сейчас этим словом обзывают всех, у кого пророссийские взгляды. Ну, то есть, так, в известном смысле, укроп и ватник – это слова-антонимы, да? Будь то гражданин России, поддерживающий политику своего государства, или же гражданин Украины, настроенный пророссийски. Почему именно ватник? Изначально это был, смотрите, как появляются новые слова, да? Изначально это был интернет-мем в социальной сети ВКонтакте. Он оказался весьма популярен, поэтому ватнику создали даже отдельную группу. Жива она и сейчас. Ватник для иллюстрации российского патриота был выбран в связи с большой популярностью этого предмета одежды во времена СССР. Ну, то есть назвать человека ватником, как вы видите, здесь значение переносное, но перенос, ребят, задумайтесь, не метафорический, а метонимический, да? Ну, то есть по типу одежды называют человека. ЕГЭ сдавали еще недавно. Это синекдоха, да? Итак, не могу сказать, что, кстати говоря, что россиян, то есть людей, граждан России, которых называют ватниками, это слово так уж и раздражает. Во всяком случае, не сильно. Ну и в чем уж совсем нельзя отказать человеку русскому, так это в самоиронии. Например, вот покажу вам сейчас текст. В последнее время по сети все чаще гуляют картинки, на которых изображен,
Ну, кто бы вы думали? Советский солдат в ватнике. Ну, вот как раз это подтверждает, да, эту синекдоху. Перенос, часть целая. По одежде назван человек. И подпись. Сейчас вы увидите. «Назови меня ватником, заставь меня гордиться». Ну, покажу вам одну из таких картинок, которые гуляют в сети. Да. Обратите внимание, есть там и текст, ну, так сказать, якобы стихотворение, да, якобы принадлежащую, ну, сейчас вы видите, А.С. не Пушкину. Ну, вот так выглядит эта картинка. Посмотрите. «Назови меня ватником, заставь меня гордиться». Таким образом, коннотация связана со всеми эмотивно-прагматическими аспектами текста, создающими его экспрессивную окраску. Но еще одно надо сказать. В русском языке есть слова, так называемая экспрессивная лексика, у которых коннотативный компонент в структуре значения, вот смотрите, не денотативный, не сигнификативный, а именно коннотативный компонент является вообще ядерным, а не периферийным, то есть ядерным, центральным. У таких слов как раз соотнесение с предметами, с понятиями является фоном для главного, для развертывания коннотативных значений. Слова эти вот так называются, экспрессивная лексика. Примеры давайте приведу. Вот они, да, примеры. Стоп, брысь, ого, тьфу и подобные. Ну и не могу не сказать, что термин коннотация, вот рассмотренный нами только что, мы рассмотрели все-таки коннотацию, ну так сказать, в широком значении. В узком понимании этого термина Юрий Дереникович Апресян коннотацией называет ассоциативные признаки слов. Что это такое? Вот я цитирую Наталью Арнольдовну Кузьмину, которая пишет, что это за ассоциативные признаки слов. Несущественные, но устойчивые признаки выражаемого словом понятия, которые воплощают принятую в данном языковом коллективе оценку соответствующего предмета или факта действительности. Несущественные, но устойчивые признаки, которые воплощают оценку, принятую в каком-то языковом коллективе. Эти признаки очень важны. Они связаны с национально-культурной традицией, с религиозными контекстами существования объекта, с историческими контекстами и так далее. Ну и посмотрите примеры такого рода слов, у которых есть вот эти ассоциативные признаки. Но то, что в узком смысле называет коннотация Апресян. Я не сторонница вот такого узкого применения этого термина, но сторонница того, чтобы сказать, да, есть слова, у которых есть вот некие ассоциативные признаки, и они действительно очень важны, поскольку связаны со всем, что я только что перечислила. Ну, вот примеры видите, да, холоп, пес, товарищ и подобные примеры. То есть за словом холоп, например, исторически, да, в связи с национально-культурной традицией закреплены некоторые ассоциативные признаки. Хорошо. Итак, коннотация, созначение, дополнительное значение, которое накладывается на основное значение. И что касается оценки, да, то только эмоционально-экспрессивная оценка входит как раз в этот макрокомпонент. Причем вы увидели, что у новых слов, у слов в процессе их функционирования в разных типах текстов может даже меняться коннотация, да, с отрицательной на положительную, или же быть или положительной, или отрицательной в зависимости от употребления тем или иным языковым коллективом. Быть неустоявшейся эта коннотация может, у слов неологизмов, например, ну и так далее.
А вот теперь мы переходим еще к одному факультативному макрокомпоненту. Он тоже входит в прагматическую зону, вот в этот большой прагматический макрокомпонент. Этот компонент называется образный макрокомпонент. Ну, давайте будем про него говорить. Итак, образность, или по-другому образный макрокомпонент значения слова, это обобщенный, коллективный, чувственно-наглядный образ предмета, который отражен в семантике слова, в значении слова. Обобщенный, коллективный, чувственно-наглядный образ предмета. Ну, вы мне скажете, ну, чувственно-наглядный образ вроде есть у нас почти практически о каждом предмете и даже явлении. Ну, предположим, кошка, вот вам слово, и у нас есть какой-то чувственно-наглядный образ этого предмета. Правда, он у нас индивидуальный, а здесь идет речь об обобщенном, коллективном образе. И как это отражено в семантике слова «кошка», тоже непонятно. Значит, не будем долго ходить, да, вокруг да около, тем более, что ученые этот вопрос рассматривали детально. Так, новосибирский лингвист, профессор Нина Александровна Лукьянова выделила 3 ряда слов, которые могут называться образными. Но вот такие 3 степени образности. Мы сейчас посмотрим, у каких слов, какой степени образности на самом деле в структуре значения выделяется этот образный макрокомпонент, а у каких он не выделяется. Итак, вот у нас была кошка, и этот же ряд с кошкой можно продолжить первой группой слов. Смотрите, дом, сад, тополь, сидеть. То есть слова с конкретно предметной семантикой. Такие слова называются потенциально образные. Почему? У всех у них есть разные образы, разные индивидуальные картинки. Я же сказала, кошка у каждого в чувственном восприятии, в зрительном, да, она получается своя. Вот это чувственно-наглядный образ, так называемый. Да? Дом то же самое, сад, ну и так далее. В данном случае у всех разные индивидуальные картинки, нет эталона образа, да? Есть лишь 1-2 общих признака, ну, такое элементарное обобщение. Так вот, такие слова с индивидуальными картинками, с отсутствием эталона образа, они называются потенциально образные. И посмотрите, что я отмечаю, что у этих слов в значении образный макрокомпонент, ну, разумеется, не выделяют. Дальше. Вторая группа слов. Типа подоконник, черника, соврать. Ну, отчетливо видно, что в этой группе слова производные, словообразовательно производные. Да? Вот в первой группе были непроизводные. Подоконник, черника, соврать. Производные. А раз они словообразовательно производные, то они и мотивированы. Чем они мотивированы? Они мотивированы значением производящего слова. Например, подоконник происходит от слова окно. То есть подоконник, мы все равно понимаем, это то, что под окном. Да? Черника – это нечто черное. Ну, соврать – это проделать, ну, вот, то действие, которое обозначает глаголом врать. Врать и соврать. Да? Итак, производящие слова мотивируют значение производного, появляется некоторая общность картинки, но сама картинка, она все равно разная по степени наглядности, красочности и так далее. Нина Александровна Лукьянова называла такие слова полуобразные. В их структуре образный макрокомпонент тоже не выделяют. Вот эти элементы, ну, черника что-то черное, да, там подоконник то, что под окном и так далее, столик, маленький стол, эти элементы входят, конечно, в когнитивный макрокомпонент. В когнитивный макрокомпонент, ну, например, в сигнификат. И, наконец, третья группа. Если прочитать примеры, козел о человеке, пропесочить, завалить, в смысле на экзамене, то мы видим здесь слова, которые являются переносными по значению. Да? Это семантически мотивированные слова,
и они мотивированы прямым значением слов, да, прямым значением слов, там, козел, пропесочить там, или завалить. Здесь образ не средство, а как раз цель использования, то есть то, ради чего это слово произносится. Вот в случае с такими словами происходит так называемое наложение двух картин. Ну, то есть наложение прямого значения этого слова и переносного, чаще всего метафорического. Да? И при этом возникает коллективное, целостное, наглядное представление об объекте с целью как раз того, чтобы дать объекту характеристику. То есть эти слова ведь используются не с целью назвать какой-то объект или явление действительности, а как раз чтобы его охарактеризовать. Вот об этом пишет Нина Александровна Лукьянова. И именно в значении слов вот с таким метафорическим значением, извините за тавтологию, да, то есть слова, значение которых метафорическое, переносное, именно в их значении выделяется образный макрокомпонент. Значит, еще раз, получается, что факультативный компонент, который называется образный, что он означает, мы с вами сказали, это обобщенный и коллективный, чувственно-наглядный образ предмета. Он закреплен вот в структуре значения в образном макрокомпоненте только у слов, значение которых имеет переносный характер, образовано путем метафорического переноса. Вот тут возникает это наглядно-чувственный образ наложения двух картинок. Прямого значения, там, козел, да, и переносного значения. Понятие образный макрокомпонент соотносится с понятием внутренняя форма слова. И давайте соотнесем и мы этот макрокомпонент с понятием внутренней формы. Что такое внутренняя форма вообще? Сейчас я покажу определение. Это признак номинации или мотивировочный признак. С самого детства многих из вас мучил вопрос, почему стол так называется? Почему это именно стол, а не какое-то другое сочетание звуков? Почему так называется потолок? Почему мама называется мамой, а не как-то по-другому? Короче говоря, внутренняя форма показывает, как формируется внешний облик слова, а если еще проще, внутренняя форма указывает на связь звучания и значения. То есть синоним термина «внутренняя форма» как раз термин «мотивированность». Почему вот этот комплекс звуков обозначает именно это, а не что-то другое? Понятно, да, о чем идет речь? Ну и какие же виды мотивированности у нас есть? Давайте посмотрим. Самый простой вид – изобразительная мотивированность. Кукушка, ну мы понимаем, да, почему она называется кукушка, потому что она кукует. Вот это куку – это изобразительная мотивированность. Эгекнуть, то есть сказать эге, да. Дальше, еще один вид мотивированности, ну тоже уже было понятно. Мотивированность словообразовательная, существующая у производных слов. Стульчик мотивировано стулом, столик столом, да, лесник лесом, школьник школой и так далее. И, наконец, семантическая мотивированность. Слова, значение которых переносное, мотивируются прямыми значениями этих слов. Дуб в значении там, да, характеристики человека, бегемот тоже, например, о человеке, мотивируются прямыми значениями этих слов. Значит, у нас вот виды мотивированности такие: изобразительная, словообразовательная и семантическая. Внутренняя форма – это выражение национальной специфики языка. Одно и то же понятие в разных языках выражается по-разному, так как мотивировочный признак будет разным. Но вот слова, у которых есть мотивировочный признак, да, вот слова, которые приведены здесь, разумеется, у них, так сказать, живая внутренняя форма. Ну, то есть, условно говоря, по-простому говоря, мы понимаем, да, почему кукушка названа так,
Почему стульчик называется стульчиком? Потому что это маленький стул. А вот дальше вопрос про стул, вот у него мотивированности нет. Да? И почему человека называют дубом или козлом, или бегемотом, или свиньей, или лисичкой, мы тоже понимаем. Это семантическая мотивированность есть. Да, и при этом, обращаю ваше внимание, но особенно хорошо это видно на национальную специфику этой мотивированности. Особенно хорошо это видно, когда изучаются так называемые зоонимы, то есть метафоры, когда именем животного называют человека. В разных культурах, в разных национальных картинах мира животным разным приписаны абсолютно разные признаки. Если захотите, найдите этот материал, это очень интересно почитать. И то, что обидно для нас, не будет обидно, там, условно говоря, для азиата, для японца какого-нибудь, да, и наоборот, нам непонятно, вот почему ругательством является вот это слово в каком-то языке, вот этот зооним, а люди, входящие в это национально-культурное лингвосообщество, они приписывают этому животному вот совсем другие качества, нежели мы, да. То есть понятийная отнесенность может быть совершенно разная. И это национально специфично, да. Но это не только зоонимов, конечно, касается. Еще один вопрос очень важный. Понятие внутренней формы очень важно различать в синхронии и диахронии языка. Я напоминаю вам, что синхрония языка – это, так сказать, современный срез состояния языка, современный срез того, что происходит в языке сейчас. Да? А диахрония – это историческое состояние языка, то есть это история языка. И тогда получается, в диахронии и в синхронии одни и те же вещи мы можем квалифицировать по-разному. Ну, например, в диахронии, в истории языка, стало быть, что такое внутренняя форма слова? Да? В диахронии это то же самое, что этимон, то есть слово, от которого данное произошло, а значит, внутреннюю форму в диахронии имеют все слова. Как-то они все равно мотивировались, да, все равно мотивировались. А в синхронии у многих слов внутренняя форма уже мертва, да, она не просматривается. В современном состоянии языка эта внутренняя форма жива и понятна, то есть мотивировочный признак понятен только у слов производных и слов с переносным значением. Вот у этих слов внутренняя форма живая, а у остальных стершаяся, неосознаваемая. Ну, яркий пример давайте приведем. Ну, давайте со словом облако. В диахронии облако произошло от слова родственное со словом обволакивать. Ну и называлось оно обволоко. То, что обволакивает. И внутренняя форма понятна, да? Вот внутренняя форма понятна. В синхронии, то есть в современном языке, мы не понимаем, слово неопроизводное, да, и облако, у него внутренняя форма стершаяся, да, она уже не просматривается, не опознается. Ну, все, наверное, знают там истории про слова типа «сволочь». Сволочь в диахронии от волочить, да, от сволакивать в одно место. И совершенно ясно, что в современном языке эта связь утрачена, и внутренней формы это слово не имеет. Таких слов очень много в русском языке, ну, собственно, непроизводные сегодня с точки зрения семантической или словообразовательной производности слова, они никак в синхронии, в современном языке не мотивированы, а значит, у них нет внутренней формы. Хорошо. Ну и еще одно замечание. Вот это явление такой народной этимологии, оно как раз связано с желанием говорящего, с наивным лингвистом, да, как-то оправдать
почему вот этот объект, это явление в действительности именно так называется. Ну, то есть с желанием оживить внутреннюю форму слова. Особенно это забавно наблюдать, да, ведь, ну, во-первых, это явление широко распространено в языке детей, которым как раз хочется знать, почему вот это названо именно так, и они находят этому причины и подтверждения, меняя часто в фонетический облик слова, чтобы, ну, чтобы объяснить самому себе, чтобы внутренняя форма появилась. То же самое делают и не очень грамотные, наивные, так сказать, лингвисты, да, пользователи языка. Отсюда появляется вот эта народная этимология, притом искажается фонетический облик слов. Ну, типа спинжак, ну, самое простое, да. Вот почему люди говорят спинжак? Ну, потому что он на спине, да. С заимствованными словами вообще беда. Совершенно непонятно, почему объект называется так или иначе, поэтому ясно, что это желание вот соединить звучание со значением. Ну, или известные ошибки типа полувер. Объяснение вам дадут. Полувер, потому что он без верха, полу, да. Что там вер, ладно, но полу уже показывает, что без верха, а на самом деле это пуловер, да, и никакой внутренней формы живой, конечно же, у этого слова нету. Хорошо. Итак, еще раз. Сегодня в синхронии языка внутренняя форма есть только у слов производных или с переносным значением. У слов непроизводных эта форма, внутренняя форма, конечно, стершаяся и не может осознаваться. В какой макрокомпонент входит внутренняя форма? Вот мы вроде рассматриваем ее рядом с образным макрокомпонентом. В то же время вы помните, мы сказали, образный макрокомпонент вообще-то есть у слов с переносным значением. У них же есть и внутренняя форма, да? А вообще внутренняя форма, вот эта связь звучания и значения, мотивированность звучания и значением, она у каких слов в какой макрокомпонент входит? Значит, поясняю. Очень редко внутренняя форма бывает равна значению в целом. Очень редко. Но это и обычно это меняется даже со временем. Ну, например, стекляшка, нечто стеклянное, да, вот внутренняя форма полностью равна значению. Времянка, что-то временное. Вот смотрите, происходит дифференциация значений, да, конкретизация значений. Сегодня времянка, ну да, можно, наверное, в широком смысле сказать, это что-то временное. Но вряд ли временно приходящая няня там может быть названа времянкой. Все-таки есть уже сдвиг, и тогда уже внутренняя форма значению равна не будет. Внутренняя форма входит в денотативный макрокомпонент, то есть в предметную отнесенность. Будильник, ну это вот некий, да, механизм, который будет, то есть в денотат это входит. Подоконник, опять-таки, это же не все, что под окном, но тем не менее. Водопад. И, наконец, внутренняя форма входит в образный макрокомпонент, о котором мы говорим. Она как раз входит в образный макрокомпонент у слов с метафорическим переносным значением. Ну и посмотрите мои примеры. Там подноготная. Узнать всю подноготную. Обезьяна в значении человек. Буквоед, то есть ест буквы, да, в прямом смысле. Губошлеп. Ну и так далее. Ну, то есть все-таки здесь внутренняя форма, здесь семантически производная, семантическая мотивированность и внутренняя форма входит в образный макрокомпонент. Значит, еще раз, вот слова, у которых вид мотивированности семантический, у них внутренняя форма входит в образный макрокомпонент. Слова, у которых словообразовательная мотивированность, стульчик, там внутренняя форма, как правило, входит в денотативный макрокомпонент. Да? Ну и, ну давайте еще у нас есть слова типа кукушка, да, кукушка, которая говорит куку, да, кукует. Да, в этом слове, видимо, внутренняя форма, она здесь есть, да, вот эта изобразительная мотивированность входит в денотативный макрокомпонент.
Итак, еще раз этот вывод. Вот теперь, вот он. Образный макрокомпонент входит в состав значений только тех слов, которые в синхронии языка воспринимаются как переносные. Вы можете узнать, что это значение переносное по помете в словаре, и у которых значение мотивируется прямым значением этого слова, то есть существует семантическая мотивированность. Внутренняя форма у таких слов тоже входит в образный макрокомпонент. В других случаях внутренняя форма может входить в другие макрокомпоненты, как мы выяснили, в денотативный. Редко она бывает равна значению в целом. Ну и мы увидели с вами, что в синхронии непроизводные слова никак не мотивированы. И стала быть, внутренняя форма у них стершаяся, да, или неосознаваемая. Еще один макрокомпонент, который мы рассмотрим, и тоже он факультативный, функционально-стилистический макрокомпонент. Этот компонент, вот его определение, это характеристика условий акта общения, информация об употреблении слова, о типе контекста, в котором оно возможно. Другими словами, проще, это соотнесенность значения слова с определенным стилем языка. Но значения далеко не всех слов маркированы или маркированы, это варианты ударения этого слова. Значения далеко не всех слов маркированы по стилю. То есть часто бывают слова, которые по стилю нейтральны, стилистически нейтральны. И тогда в значении слова, у которого нет маркированности по стилю, нет и этого макрокомпонента. Но значение может быть стилистически маркировано или маркировано. И тогда в составе значения слова выделяют данный компонент. Все понятно? Слова стилистически маркированные, они имеют этот макрокомпонент. В значении этого слова заложена информация о типе контекста, в котором оно вообще возможно. Слова, у которых нейтрально все по стилю, да, стилистически нейтральные, там нет такого макрокомпонента. Но это ясно по примеру. Давайте покажу вон в конце этого слайда пример, да. Вот вам ряд синонимов. Глаза, очи, гляделки, зенки. Вы видите, да? Ну, очевидно, что у слова «глаза» в его структуре значения нет этого компонента, поскольку оно стилистически нейтрально. А вот дальнейшие слова, при том, что у них денотат одинаковый, то есть предмет-то одинаковый, соотнесенность с предметом, с классом предметов, сигнификат одинаковый, а вот явно видно, что функционально-стилистический компонент там присутствует. Ну, равно как и другие макрокомпоненты. Очи, гляделки, зенки, посмотрите, да, тип контекста тут явно определен. Слово «гляделки» не может заменять во многих контекстах слово «глаза», ну, так же, как и очи не могут заменять зенки, ну и так далее, и так далее. Стилевую характеристику неверно включать в коннотацию. Это разные аспекты, хотя они входят в прагматическую зону и те, и другие. Тем не менее, ну вот слово может быть стилистически маркировано, то есть иметь вот этот макрокомпонент, а коннотации не иметь, коннотативного макрокомпонента не иметь. Ну, например, есть у меня такие примеры. Ну вот, да. Орать, стекляшка, морковка. Вот морковка. Это слово стилистически маркировано, оно разговорное. Да, мальчишка. Но у них нет коннотаций, да, то есть нет вот этого эмоционально-оценочного компонента. А в то же время у слова может быть и то, и другое. И функционально-стилистический, и коннотативный макрокомпонент. Ну, например, корова в переносном значении, если речь идет о человеке, о женщине. Да. Теоретически, наверное, слово может иметь коннотацию, но быть нейтральным по стилю. Но я вам хочу сказать, что это встречается крайне редко. То есть, если у слова есть эмоционально-экспрессивная оценка, и она заложена вот в этом компоненте, есть коннотация, то, скорее всего, оно маркировано по стилю, а значит, имеет и функционально-стилистический макрокомпонент. Но еще раз,
Функционально-стилистический макрокомпонент – это не составная часть эмоционально-экспрессивной оценки, а отдельный аспект значения. Он характеризует условия акта общения. В толковом словаре вы можете увидеть этот компонент. Смотрите, мы можем увидеть коннотацию в виде помет, и мы можем увидеть стилистические пометы типа книжная, высокая, официальная, разговорная, просторечная, областное и так далее. Да? Ну, кстати, вот говоря о пометах об этих, замечу, что разговорная лексика, вот у нас есть помета разговорная, она находится в сфере литературного языка, а просторечная – это не литературная, а городская речь. Вот в этом разница. Ну и у нас с вами осталось совсем немного поговорить о макрокомпонентах. Мы будем завершать эту лекцию. О семах уже будем говорить на следующей. Итак, другие макрокомпоненты прагматической зоны, которые ученые выделяют. Захотите вы в своем анализе, когда вы будете делать на практике анализ макрокомпонентной структуры значения слова, вы тоже сможете их охарактеризовать. Ну, не увидите этих других макрокомпонентов, бог с ними, а самые основные мы уже охарактеризовали. Тем не менее, я считаю своим долгом все-таки сказать, какие еще компоненты могут входить вот в этот большой прагматический макрокомпонент. Значит, смотрим, да? Социальный компонент. Это социальная информация, закрепленная в значении некоторых слов. Перечисляют коллеги, ученые, статусы говорящего адресата, например, подчеркнуты в словах главарь, предводитель, директор, преподаватель, студент и так далее. Гендерная характеристика типа мымра, да, или дуэлянт. Информация о профессии объекта номинации, там, чиновник, палач. Короче говоря, некоторые выделяют вот этот социальный компонент. Культурный компонент вот такой, да. Это компонент, который включает национально-культурную специфику, национально-культурную информацию в значении некоторых слов. Причем эта информация должна коллективно осознаваться. Показывали мы заяц, трусишка, зайка серенький, да, он трусливый. Вот там есть вот это представление. Береза, да, в значении этого слова вот есть культурный компонент, береза, это символ России и так далее. Или же у слов есть культурно-историческая основа, да, мы значение связываем с культурно-исторической ситуацией, тогда культурный компонент можно выделить. Типа вот совок, ГБшник. Вот, кстати, культурный компонент можно выделить как раз в словах типа... наверное, будут выделять значение слов типа ватник в переносном значении, да, вот определенный период имеется в виду исторические, определенные идеологические. И, кстати говоря, я бы сказала, что идеологический компонент часто взаимодействует с культурным, например, уж точно. Вообще идеологический компонент содержит так называемые слова идеологемы. Совок – это тоже идеологема, но явные идеологемы, вот путинист, ленинец, сталинец, диссидент и подобные. На самом деле круг слов идеологем с идеологическим компонентом, он огромен совершенно. И в разные периоды развития истории разные слова могут получать этот идеологический компонент в значении. Предположим, в советское время слово «товарищ» было явно идеологически нагружено, еще более идеологически нагружено было слово «господин». А значит, эти слова имели вот этот идеологический компонент. И, кстати говоря, мы совсем недавно, вот вы люди молодые, но на самом деле этот процесс того, что идеологический компонент уходил из значения слова «господин», когда свободно стало и нормально восприниматься обращение «господа», «госпожа», «господин», это произошло совсем недавно, а значит, этот компонент был условом утрачен. А слово «товарищ» в значении «знакомый», коллега, вот в таких значениях, оно и до сих пор, вот оно так и не вернулось, вот эта память идеологическая, то есть идеологический компонент значения этого слова, он все так же жив, так и живет, это очень любопытные процессы. Об этом у нас еще будет время поговорить. И, наконец, последний при нашем разговоре, совсем небольшой тут ремарка, последний макрокомпонент,
Сразу забегая вперед, скажу, что поскольку этот компонент грамматический есть у всех слов без исключения, то когда вы будете делать самостоятельные контрольные задания и описывать макрокомпонентную структуру значения слова, вы можете его даже не писать, и можете и не пишите, потому что он есть априори у всех слов. И этот разговор про грамматический макрокомпонент возвращает нас к разговору о том, что любое слово, если это слово, помните, да, фонетически, а дальше и грамматически цельно оформлено. Стало быть, в любом случае в структуру значения слова заложена грамматическая характеристика этого слова. Ну вот посмотрите, я цитирую Потебню. Слово заключает в себе указание на известное содержание, свойственное только ему. Ну, то есть Потебня нам сказал, у слова есть индивидуальное значение. И вместе с тем слово указывает на один или несколько разрядов, помните, да, называемых грамматическими категориями, под которые содержание этого слова подводится наравне с содержанием многих других. Ну, то есть заключенное, прежде всего, в знаменательном слове, да, указание на общие разряды, на определенные грамматические категории, вот это и называется грамматическим значением слова или его отдельной формы. Ну, то есть вот, например, и когда вы будете изучать морфологию, вас прям будут просить. Вот слово, вот оно в контексте. Назовите, какие грамматические значения в нем выражены. Вот это и есть грамматический макрокомпонент, говоря другими словами. Ну и смотрите, вот в слове «теплое» какие заложены, да? Ну, что это прилагательное, то есть признаковость, да? Что оно качественное, значит, за этим тоже стоит некая характеристика значения. А также грамматические категории рода, числа, падежа выражены этим словом, и стало быть, конечно, грамматический макрокомпонент у этого слова есть. И я напоминаю вам пример, который всем нравится, и все его знают, пример Льва Владимировича Щербы, вот тот текст про глокую куздру, где вы мне объясняли, какие элементы слова есть вот у этих фонетических сочетаний, да, мы там отмечали, что у них есть фонетическая оформленность, недвуударность, и мы сказали, в нем есть зачатки, в нем видны значения грамматические. Ну, например, что бакренок – это существительное, явно стало видно, что это одушевленное, это видно из контекста, да, там кудрячит бакренка. Был виден род, число, падеж, то есть грамматические категории выражены, грамматический макрокомпонент присутствует. Этим словом выражены грамматические значения. И мы даже сказали с вами, что судя по облику слова, по его грамматическим характеристикам, и потому, что в тексте присутствовало слово «бокр», что это детеныш вот некоего существа, да, одушевленного, названного бокр, то есть даже вот элемент денотата мы выловить смогли. Но главное, мы выловили, конечно, то, что относится к грамматическому макрокомпоненту. Значит, напоминаю еще раз, да, грамматические категории, вот эти грамматические значения, они как раз и входят в значение слова в качестве этого грамматического макрокомпонента. Ну и даже служебные слова, союзы, предлоги, да, частицы, междометия характеризуются, как мы сказали, некоторой грамматической оформленностью. Хотя, конечно, не имеют такого набора категорий, но тем не менее у них тоже есть грамматическая оформленность, а значит, есть этот грамматический макрокомпонент. Еще раз повторяю, поскольку этот макрокомпонент обязателен, то мы специально его оговаривать при анализе структуры лексического значения слова и не будем. Итак, мы с вами, если вернуться к началу, мы с вами завершили разговор о макрокомпонентной структуре лексического значения слова. Мы выделили обязательный макрокомпонент в структуре значения любого слова. Он называется когнитивный. Но когнитивный, в свою очередь, состоит как минимум из двух, а бывает еще и третий. Денотат и сигнификат, денотативный и сигнификативный, плюс референтный.
Значит, и мы с вами обсудили, почему это называется обязательный. Ну, потому что когнитивный есть всегда, а внутри него бывает либо оба, либо один из, либо один вот мнимый, как у слова русалка, да, денотат может быть мнимый, но зато есть сигнификат. Короче говоря, какой-то из них все равно присутствует, и референтная отнесенность, если слово употреблено в акте речи, в контексте, а не взято изолированно, ну, как слово системы языка, референтная отнесенность есть обязательно. И мы рассмотрели факультативные макрокомпоненты в структуре значения слова. Огромный пласт составляет прагматическая зона семантики слова или прагматический макрокомпонент. В него входят, мы с вами назвали, коннотация или коннотативный, образный, функционально-стилистический. Ну и, наконец, мы назвали разные всякие другие макрокомпоненты. Меня вот особенно интересует как раз идеологический. Он больше всего связан с вашей будущей профессией. И слова идеологемы должны будут стать предметом рассмотрения уже на практических занятиях. Ну и мы сказали с вами, что у любого слова, если это слово, грамматический макрокомпонент есть, собственно говоря, он существует. И теперь, возвращаясь совсем к началу вас, следующая лекция, которую вы должны будете тоже посмотреть, она будет посвящена тому, что мы начнем членить макрокомпоненты на более мелкие элементарные семантические признаки. Или семантические множители, их по-другому называют. Короче говоря, на семы делится макрокомпонент, как молекула на атомы. Значит, и следующая наша тема как раз будет понятие семя и типология сем. На сегодня прощаюсь и говорю, что структура лексического значения слова на практических занятиях будет изучаться несколько занятий, так что я думаю, все, что вы не поняли здесь, вы узнаете на практическом. Всего доброго и не болейте.